Может ли быть коклюш у взрослых? Я терапевт причин Даниил Александрович, с удовольствием отвечу вам на этот вопрос. По разным причинам заболеваемость коклюшем сейчас растет, и многие взрослые болеют им и имеют риск заразить маленьких детей, у которых коклюш протекает очень тяжело, может приводить к остановкам дыхания и даже к летальным исходам. Поэтому, дорогие взрослые, если у вас долгий кашель, проверьтесь на коклюш, обезопасьте детей от этого тяжелого заболевания.